Продовж двох місяців міська влада не видаватиме дозволів на розміщення нових малих архітектурних форм у місті. Відповідне рішення ухвалив міськ виконком. Члени виконкому затвердили комплексну схему, яка дасть можливість впорядкувати розміщення мафів в Житомирі. Для того щоб боротися з мафокрадом. нужно иметь не только кнут, но и пряник. Для того, чтобы сегодня предприниматели, которые имели разрешительные документы до 2011 года на временные сооружения, имели возможность переоформить свои документы на документы сегодняшнего Образца, которые есть на сегодня действующие, и смогли привести свои сооружения в архетипы новые. Для этого у них должны быть паспорта привязки. Поэтому элементарно мы должны иметь возможность работать с комплексной схемой для того, чтобы выдавать паспорта привязки и переносить те сооружения, которые попали в зоны запрета, переносить в другие места. Поэтому сегодня была вынесена на исполком та же комплексная схема там с небольшими дополнениями на новое утверждение, для того, чтобы иметь возможность все-таки работать с ней. Цим решением Выконавчий комитет также забронил размещение будь-яких мафи в центре Житомира. Если вы проанализируете саму комплексную схему, то фактически в центре города на магистральных на улицах запрещена установка малых архитектурных форм этим решением. То есть в тех местах, где возможно их установить внутриквартально, для того, чтобы обеспечить доступ к людям к ремонту обуви, это. Там одежды или там продажи воды или хлеба это будет сделано. Но центр города фактически таким решением расчищается от малых архитектурных форм вообще. На думку міського головы, такие решение виконкому это еще один крок у вирішенні проблеми проблемы малых архитектурных форм у Житомирі.